Мне всегда хотелось иметь дома фальш-камин. Как известно, мечты могут осуществиться самым необычным способом. Мой брат делал ремонт на кухне, и у него остались материалы. Пол был выложен такой серой плиткой с чередованием темных и светлых оттенков. Осталось ровно 7 светлых плит. Фартук был выложен плиткой под кирпич. Осталось несколько плит. Плитка хорошего качества. Глядя на нее, я сразу поняла, что эти остатки материалов идеально подойдут для создания камина. Осталась и затирка для плиточных швов нужного цвета для серой и белой плитки. Рисую эскиз будущего камина. Каркас камина мы сделали из старых ненужных досок, найденных на даче, предварительно спилив угол под плинтус, чтобы камин стоял вплотную к стене. Задняя стенка камина – арголит. Всю плитку мы приклеили на суперклей и замазали швы затиркой. Так, ну вот что у нас получилось. Давайте я вам сейчас все покажу подробно. Вот 7 плит. Первая, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая и седьмая была распилена на 3 части. Вот центральная часть. И вот по краям остались 2 части. Внутри плитка, отставшаяся от фартука. Вот. Вот эти швы промазаны. Вот вы видите каркас деревянный. Тут все на уголках держится. И вот плитка изнутри так выглядит. Камин вот так выглядит сзади. Вот, можете посмотреть, как мы сделали. Здесь даже получился небольшой тайничок. Вот я сейчас спрячу бутылку, подарили коньяка. Сверху установили белую доску. После установки мойки у нас осталась ненужная столешница. Она хорошо вписалась. Теперь камин сочетается с остальной кухонной мебелью. Внутрь камина кладем полено, найденное в лесу. Предварительно мы укоротили его до нужного размера. Камин используется и функционально. Я храню там салфетки, губки, запас тряпок для протирания стола, а также рукав для запекания, фольгу и даже палочки для суши. То есть камин еще используется и как дополнительное место хранения, что очень важно, когда кухня маленькая. Ну и какой же камин без огня? Камин получился неглубокий, всего лишь 16 сантиметров в глубину. Он не мешает, используется как полка, как место хранения и как тайник. Я укрепила на полене гирлянду. Теперь камин еще используется в качестве декоративного освещения. Особенно хорошо камин смотрится вечером и долгими зимними вечерами.